Ебать, мы с пулемета его ебали. Ой. От этого. Сейчас чихнуть надо. Ой. Ой. То есть в предыдущей локации там все было заклеено, чтобы тут. Спасибо. Блин, очень не в тему чихнула. И сейчас буду чихать. Будь здорова заранее. Я не умею, потому что чихать. Все, прости. Сколько у меня часов? Ой, извините. Все, я полетела, ребят. Давайте, всем удачи, как-нибудь сами там на тур.